отсюда будет выход парада, он пойдет туда к главной сцене. Потом я подойду, мы обсудим. Васильки воровала, отстала. Давай! У меня ребенок вызвали его, Михаил!
здесь мы увидим лауреатов и призеров первого молодежного поэтического фестиваля «Зеленое яблоко-2019» в Пскове. Самолет взлетая, чертит линии. Словно в детстве мелком на асфальте классики. А в душе по весне распускаются белые лилии. Моя жизнь как маршрут от декаденсу от классики. Прекрасный и древнейший город, что встал между Великой и Псковой. Здесь каждый уголок земли мне дорог, и сердце чувствует покой. Великий Кремль его хранит от всех напастей и врагов. Он древности секрет таит, причастие своих богов. Дом Пушкина в руках, но в этот раз, чтобы дойти до сути, до ответа, читаю не стихи, не рассказ, а письма, мысли и статьи поэта. Вот пишет он, как важно, чтоб народ любил отчизну, знал, как жили предки. О том, что патриот совсем не тот, чьи бегают в рубашках красных детки. Рассветы плывут золотые, приветливо липы шумят, вздымаются стены седые, и башни, как стражи, стоят. Овеяны славою ратной, не раз здесь звенели мечи. Кто первым встречал супостатов? И слышим в ответ: псковичи. Я в глазах твоих утону. Можно ли? Ведь в глазах твоих утону счастье. Подойду и скажу: здравствуй, я люблю тебя. Это сложно. Нет, не сложно, а трудно. А трудно, очень трудно любить, веришь? Подойду я к обрыву крутому, стану падать, поймать успеешь. Ну а если уеду, напишешь, я хочу быть с тобой долго, очень долго, всю жизнь, понимаешь? Я ответа боюсь, знаешь? Мы сейчас перед вами будут читать стихи, поэты, члены Союза писателей России. Эпиграф. И человек сказал: я русский, и Бог заплакал вместе с ним. Николай Зиновьев. Не надо плача, я еще живой. Назло кликушем, в пику лже-пророком живу, в краю лесов, озер и сопок, в краю степей с нескошенной травой. Не надо жалости, не надо горьких слез, ведь это я держал штурвал варяга, с победой я стоял у стен Рейхстага. Поэту. То ли бедой, то ли вестью, благою ли, не разберешь, пой, поэт, свою песню, может, ты допоешь, может быть, кто расслышит зов твой или тихий плач, небом уже вышит твой заревой кумач. Ангел поднял крылья, черт раскатал губу. Боже, какая сила правит твою судьбу! На картах моих остановки отмечены. Мое одиночество хмурится строго. Я снова из города еду под вечер, и мой лабрадор не уходит с порога. Она будет ждать моего возвращения, а я, преисполненный всяческой благости, везу добрым людям по горсти прощения, котомку любви и еще больше радости. Я множество лет ждал рождения дочери. Я ночью загадывал под звездопадом и видел, как люди построились в очередь за призрачным счастьем. А мне и не надо. Где памятник с протянутой рукой, красивый и приветливый такой, как будто приглашает удавиться, там я среди молчания иду, не приминая снега на ходу, в надежде разглядеть живые лица. Родные имена шепчу тайком, что толку звать, давно лежат рядком за этим неприметным поворотом. А если чуть подальше повернуть, то все равно ни охнуть, ни вдохнуть, припоминая, это кто, а кто там. Дождь над Псковом. Который год на языке дождей со мною разговаривает небо о дивных странах, где я вовсе не был. Мне Русь моя милее и родней. Над Кромом, над Псковой дождей капели. Они иные, чем в других округах.
пред нею старушка седая. Церковные свечи горят, все вокруг освещая. И этот божественный край, березы, цветы полевые, все это мы нежно зовем.